Смотри! Вот какой ты будешь! Прошу вас, мадам, не двигайтесь! Господин сударь, имеет пардон, и я не мадам. Я не мадам, я не мадам, я мадемуазель. Я не позволю над собой смеяться вам. Что происходит здесь? Что здесь за карусель? Послушай, Мона, погляди, да вот оно! Оно во что ты будешь здесь превращена? Мадемуазель, вы просто ветки, аргумент за аргумент, вы появились, самый нужный нам момент. Я на свете тебя больше не смею. Где на прелесть? И меня крепко пусти. Я жду ответа, сударь, быстро, кто вы есть. Треском вашим взбудоражен город здесь. Здесь дом терпимости развел наш астролог. Но ничего, ему зачтется все потом. Скажите мне, как вас, сударыня, зовут? Я в жизни больше не встречал таких забот. Мадемуазель, прошу его простить. Ненавижу, но не нам его судить. Нет, терпеть да больше не ты. Отпусти меня, ты пусть останусь я здесь, пусть погибну я здесь. Может, это и есть мой грех. Скажите, как вас зовут? Ку-ку! Ку-ку! Ведь была синяя, ведь была ты молода. Что значит была ты? Но все пропало безвозвратно навсегда. Ты тоже хочешь, Мона, так же луковать. Все, что имеешь, тоже хочешь потерять. Ну что ж, вперед, держать не буду, решено, да решено. И скоро станешь ты не Мона, а оно. Боже мой, над собой Не можешь спирать. стать, Отпусти меня скорей. не можешь потерять. Пусть останусь я здесь. Мона, здесь пропадешь. Может, это и есть мой грех. Сейчас! Браво! Мона, едем, ну, хватит чудить, пора ехать. Ну, сейчас! Ну, слышишь? Мона, собирайся, я скоро вернусь. Мадемуазель, Вы, откуда вы знаете, как меня зовут? я вас знаю. Скажите, вы были красивы? Так говорили? Кто говорит? Они. А мадам Герою, она была красива? Кто? Это как каракатица. Мадам Ласко? Лучше не будем. Так значит, здесь нет ни одной женщины? Нет. Нет, которой... Я лучше всех. А если бы я осталась здесь?